Продажа энергетиков детям обернется штрафом до 500 000 рублей. Закон об этом во втором и третьем чтениях приняла Госдума. Об опасности употребления энергетических напитков, которые можно купить почти в любом магазине, вновь заговорили на этой неделе. Вред для организма, особенно подросткового, колоссальный. Каждый глоток может стать последним. Меня зовут Тимофей. А моего друга Глеб. Ты слышал? У нас запретили энергетики подросткам продавать. Да ну в натуре, что ли? Серьезно? Да. Все, борода. Все. Финита. Слушай, раз такие дела, может мы свой энергетик сварганим? Слушай, я честно не знаю. Вдруг у нас вообще получится невкусно или вообще, не дай бог, отравимся. Поэтому я не знаю, честно. Просто понимаешь, у нас других вариантов теперь больше нет. Слушай, я честно не знаю, это вообще тема опасная. Ну ладно, поехали. Все, отлично. Мы с тобой столько бабла наварим. Вот. Получилось. Вот это качество продукта. Надо протестировать.